Так, в этой ігрі дружить гол бік А що, Тірас по-вашому шайбою зав'язу? Шесть хвилин до кінця, два-п'ять, Спартак попереду. І шайбою. Интересно, да? Шатохин Дувлав. Да, наверное, эта цифра что-то значит. Не будем уточнять. Увага! Следующая игра у нас в Серду. Мы уже увидим маяк. Уже увидим маяк. Увага! Руслан оченашка! Один на один, Идут! О живой! Мимо! Ой, Руслан! Ну, был бы шанс еще. пять, Был бы шанс еще три! Ну это последний шанс, Ну да, это шанс! Ну, это слово мы не говорим! но шанс был. Так, еще важливо, на неделю, 7 вересня, массовый забег, триатлон в городе, пивмарафон, марафон также. Орешка в качестве арбитра. На Бисинском озере будет этап также спешивания. Одножка. какой команде? Валентинович, открывайте широко. Вылучение Вылучение в команде Тирос Очередное Еще один шаг К чему? Назад Валентинович, эту фразу еще Есть ли шансы, скажите Шансы, шансы всегда есть Не, ну вы же так не говорим их мало Но Я люблю, когда вы говорите Категорически есть ли шансы Категорически нету так, вкидание и вылучение в Сегодня по вылучениям, Валентинович, по вылучениям, какой у нас рахунок? Не знаю. Такого слова нет. Ну, как вы? Знаю больше у точно? Ну, 5-2, наверное, да? Как и по шайбам. Я думаю так. 3,44 до кінця гри 2.5 5 попереду Спартак. Петро Санафінюк сьогодні ми давно не бачили Петро. по загрой офсайд а зона. И четко показал Александр Соловых э, Шатохин Сергей. Так? Ну, это нарушение, да. Или как это все-таки правильно? Правило. Порушение правил. Офсайд. Порушение. А порушение. И вкидание. 4 Четыре филиппы, уже ничего. Себе.